Ми сьогодні говоримо про проблему, тому що Україна просто я не знаю, погрязла, вона потерпає від варварська держава, принаймні в цьому ну, плані, тому що е, от в Європі, в цивілізованому принаймні світі, е, люди за своїми собачками одразу прибирають. От сходила собачка і за нею прибрали, і там великі штрафи за це. В нас ж, людина сходила, не прибрала, і всі до цього нормально ставляться, бо всі вважають, що це нормально. Але в той же час люди не замислюються над тим, е, скільки оці собачі кацавалики. Вони про проблем несуть нашому ж здоров'ю, здоров'ю наших дітей і наших близьких. Саме, саме жахливе, що інколи люди навіть не роблять зауваження іншим людям, якщо таке бачать. також є в цьому проблема. До нас же приєднався експерт, еколог Володимир Борейко, Володимир, доброго ранку. Доброго ранку. Ми тут з Сашком сьогодні говоримо про, на наш погляд, проблему того, що Україна потерпає від собачих екскрементів. Як вважаєте, от ви як еколог, це є проблема для України? Чи ми трошки перебільшили тут? Ну, принаймні, для великих. А, ну, ні, це є проблема, це дійсно санітарна проблема, і ця проблема зрегуєвана статтю 154 Кодексу України про адміністративне порушення. Стаття називається так «Порушення правил тримання собак і котів. И там записано, то есть, каждая міська влада затверджує такие правила, и там сказано, что вот все эти эксперименты, хозяева собак должны сбирать И э, штраф, а. штраф, значит, накладывает милиция. Если вам да, проще на русском, давайте, милиции. давайте то на русском вот, если я вам проще на русском Владимир, можно на русском. Скажите, вот это не та статья, где предусмотрен штраф всего лишь там 51 гривна. Вот не о той статье мы говорим. Так, вот. э, значит, я читаю: от одного до трех неподаткованных. Одного это 17, от 17, 3, э, да, да, это та статья, да, та статья. Ну, то есть, по большому счету, давайте признаемся, статья ни о чем, собственно говоря. Это, это во-первых, потому что 51 гривну, ну, даже если кого-то и за руку поймают, то я не думаю, что это люди будут переживать из-за этих денег. А что делать в данной ситуации? Как, как бороться? Как-то выносить это же нужно, проблема то на всеобщее это обозрение? Нет, я бы сказал, что, понимаете, даже если была бы 51 гривна, это тоже было бы как бы неплохо. Но дело в том, что э, протоколы по закону составляет милиция. А милиция просто этим вопросом не занимается. Вот просто не занимается. Вот, нет, вот мне таких случаев неизвестно. То есть контроль отсутствует. Э, ну, а что касается повышения штрафа, то, конечно, вот у нас... Это есть народные депутаты. Это как бы их задача. Они являются субъектами законодательной инициативы. Вот. Но, к сожалению, он, наши народные депутаты, наверное, вот этим вопросом кажется, не, не обращают на него внимания. У них там другие вопросы. Самое вот. интерес... А то, конечно, давно нужно поднять штрафы хотя бы раз в пять. И самое интересное, что когда даже, вот я уверен, если я в парке встречу милиционера и скажу ему, вы знаете, вон смотрите, там тетя с собачкой, и собачка нагадила на газон, то мне, наверное, в лицо засмеется, этот ну, представитель власти. Вот, вот у меня такое предположение почему-то. Да, это совершенно верно, это совершенно верно. К сожалению, как милиция некоторыми такими вот вопросами, которые касаются экологии, охраны и санитарного порядка, они не занимаются, к сожалению. А пан равна У нас була, якщо не помиляюсь, екологічна міліція, окрема структура, її вже розформувала. Вони цим займалися чи ні? Ні, ні, ні. У нас екологічної міліції ніколи не було. Екологічна міліція є в Росії. У нас екологічної міліції ніколи не було. Uh -huh. А вот скажите, мы тут с Александром в прошлом нашем выходе говорили о том, что э, ведь вот собачьи экскременты, по сути, то же самое, что мы бы отказались от э, канализации и, например, все наши нечистоты также выбрасывали на улицу. Ведь это же на наше здоровье, это все в сточные воды попадает, это все в грунт попадает, это же заражение земли происходит, правильно? Правильно? ну и в общем то собак выгуливают на детских площадках там играют дети потом значит, руками грязными лезут в рот пальцы облизывают вот. это, конечно это все, это все в общем то не годится и э, тут надо более сказать что э, с одной стороны это проблема милиции проблема э, таких э, граждан которые вот так вот относятся а с другой стороны городские власти они ведь не занимается вопросом созданиями мест для выгула собак. То есть вот, вот я, например, живу в Киеве, не знаю, где у нас официальные места разрешены для выгула собак. Uh -huh. Потому что в этих правилах сказано, что собак нужно выгуливать в специально разрешенных местах. А где, а где эти где места? Я не видел. Мест? Да, никто не знает. То есть это по вопросу сказать, опять же, городским властям, которые не занимаются этим вопросом. То есть тут вот, и городские власти не занимаются, и милиция не занимается. Ну, естественно, и хозяевам собак тоже, в общем-то, на эту проблему наплевать. А вот смотрите, Владимир, вот такая штука. Вот есть два метода взаимодействия точнее, влияния на владельцев собак. Первое это карать их, скажем так, гривней. А второй вопрос это просто какая-то культурная просветительная деятельность. Потому что не... вот я сравнивал, не во всех странах Европы действуют штрафные такие санкции, которые вот там полицейские обязательно там штрафуют. Есть же просто, ну не знаю, какая-то там массовая информация, какая-то люди вот сознательные сами по себе. Может, нам нужно какую-то политику? Такую проводить, вот беседуя с населением, не знаю, рекламу какую-то делать социальную. Ну вы знаете, у нас специфическое население, оно полностью в таком прозябает нигилизм к законам, uh -huh. вот и, наверное, вот как, здесь все-таки нужно прежде всего карательные функции. Когда, применя... когда применяется жесткая, значит, как, когда власть показывает свою силу то, в общем-то, в какой-то степени удается чего-то достигать. Если вот это будет либерализм, это не только по собакам, это вот по борьбе с браконьерством, чем я занимаюсь активно, другими вещами. Вот там, где хорошо работает, скажем, инспекторская служба, экологические службы работают, там какой-то порядок. Если нет ничего такого. То там начинается безлад. Поэтому прежде всего, прежде всего должна работать власть, должны работать страшные санкции, должны быть какие-то показательные значит, задержания, показательное привлечение к ответственности, чтобы люди понимали, что вышел собака и собака там как оставила эксперименты, все тебя стафуют. А потом уже естественно, я не исключаю второй вопрос, это, это и пропаганда, и вопализация, и объяснение, но без жесткого такого контроля и наказания у нас в стране uh -huh. ничего сделать нельзя. А вот Владимир, еще знаете, что интересно? Вот задать вам вопрос не как экологу, а просто как человеку. Вот смотрите, у каждого, ну, практически у каждого из нас есть свои маленькие дети. Мы переживаем за их здоровье, ну, как любой нормальный человек. Но почему же мы, когда идем по улице тогда и видим, ну, ведь частое зрелище, идем, рядом кто-то там, посторонний человек с собачкой на газоне загаживает этот газон. Почему же мы не делаем замечания? Ведь такие факты есть. Я даже за собой иногда замечаю, что я вот не всегда могу вот сделать замечание вот как с этим бороться и нужно ли с этим бороться с одной стороны мы понимаем ну, что это плохо с другой стороны ну, мы же проходим и не обращаем ну, на это внимание я считаю я считаю помните что все-таки все-таки здесь первое слово должна играть власть угу. должна играть власть власть потому что в общем-то замечание конечно можно сделать но это замечание вот например я приведу такой значит, как пример. Вот под, э, незаконная продажа подснежников. Когда у нас милиция в Киеве и конспекция э, этим не занимались, не занимались, тогда делай замечания, не делай замечания. Э, тебя просто посылали на три буквы и все. Сейчас вот уже лет пять э, милиция действительно активно э, занимается пресечением незаконной продажи. Любое замечание действует. Вот делаешь замечание, они или передергиваются, вот эти незаконные э, продавцы, или убегают, или прячут цветы. То есть как, и человек, который делает замечание, он, в общем-то, ну, видит эф эффект своего, своего замечания. И, э, с другой стороны, его э, не оскорбляют и не посылают. Конечно, такие случаи тоже бывают, но нарушители понимают, что власть жестко контролирует незаконную продажу цветов. Э, по собакам здесь ничего нету. Поэтому просто, конечно, можно сделать замечание, но 99% процентов, Что просто в ответ э, тебя или э, оскорбят, и, или вообще никто ничего не будет, как бы Но, это замечание и... твое пользу не приносит. Я, в принципе, понял. Мы с вами разобрались. То есть сначала нужно сделать механизм какой-то карательный для нашего населения, то есть, поднять штраф и, и чтобы этим начала заниматься как минимум милиция, а уже потом переходить э, к сознанию, то есть делать замечания и так далее и тому подобное. Ну, короче, yes. а вот справде, я целком сгоден с паном Володомором, потому что э, у Львови э, дуже Сильно контролюють вживання алкоголю в громадських місцях. Тобто це є адміністративне порушення. В Києві натомість такого немає. І е, в Києві, коли я роблю зауваження людині, що в маршрутці п'є пиво, на мене дивляться, як на людину з іншої планети. А, натомість, а, на, на, натомість у Львові абсолютно а, ну, от людина одразу починає якось там ховатися, там, пиво може викинути і тому подібне. Хорошо, спасибо вам огромное, владіміро. Ми желаем вам приятного завершення этого дня. Хочу нагадати нашим слухачам, що з нами сьогодні був Володимир Борейко, Він є екологом. Що хочу сказати людям, які все ж таки володіють домашніми тваринками. Друзі, прибирати за ними досить нескладно. Якщо ви не хочете займатися цим власноруч, сам особисто перевірив. В магазинах продаються спеціальні гаджети для того, щоб прибирати, для того, щоб не торкатися навіть собачих екскрементів. давайте сделаем зробимо і наше місто частіше і будемо піклуватися про своє здоров'я і про здоров'я наших дітей.